Настроение хорошее, мы выиграли. В хорошей физической форме подошли, мы много тренировались перед этой игрой. Игра получилась сложная. Соперник, э, ну, э, соперник не сдавался до последнего, не до, боролись до последней секунды, но мы их все-таки дожали. Мы были сильнее в этой игре. В, этой, в этом туре Киевский интернат и Луцк. Тоже сильные команды особенно интернат. В Узку мы тоже проиграли в прошлом году пару очков на последних секундах. Задача всегда выиграть чемпионат, повторить хотя бы прошлый сезон, мы были серебряными. В этом году хотелось бы, конечно, золото. Хотелось бы играть в каком-то клубе, чтобы меня куда-то, чтобы меня заметили, пригласили куда-то и играть дальше развиваться. Один мальчик у нас приехал из Луганска, один из интерната подсоединился. Поэтому мы очень не сыграны, поэтому сыграли очень плохо. Я очень недоволен. С интернатом всегда было тяжело играть, они а команда накатанная всегда. Да. Поэтому э, трудно то, что у нас не сыграно. Вот в этом сложности. Обыграть команду, ставить занять какое-то место, э, это нереально. А обыграть можно. Хоть и проиграли мы игру, но мы очень сильно старались, пытались выиграть. Не хватило немного выносливости, может быть техники. Но мы будем над этим работать, готовиться к следующей игре. Сыграться как команда больше, увеличить выносливость, э, как технические аспекты поправить у каждого. Ну и разыграть пару комбинаций. Если не баскетбол, тогда никакой спор. Ну, или баскетбол, или ничего.